Привет всем, с вами снова я, Светка Белка, и сегодня я хочу вам показать то, что я купила с бабушкой, с котюльчиком в субботу. То, что я купила круто, вообще я сказала. Мы с котюльчиком гуляли после школы в субботу и зашли в косметический магазин. И я купила себе ромашку. Я не всю жизнь мечтала. Ну ладно, не всю жизнь, весь год мечтала об этой, э, об этой ромашке. Она стоит 18 рублей. А Катя купила где-то за 30 рублей. То есть круто. Мне очень повезло. А она купила точно такую же, прям беленькую. Вот я уже здесь понакрашивала лаки. Я здесь понакрашиваю лаки, те, которые э, из одной фирмы, по нескольку раз. Ну, например, стекс, у меня, например, 4 лака. И я их накрасила на эту штукенцию, ромашку. Потом мисс Селен. у меня э, есть два лака, я накрашу. Накра э, вот, и в общем, потом мы зашли с котюльчиком. Э э на утёсе в электрон и мы себе понакупали лаков. Конечно, Катюльчик там один лак купила из той же коллекции, что и я. А я два лака. Называется стекс. Вот такие вот два прикольных... Вот таких вот... С блестящих лака. Вот. Я вот нанесла их. Вот, вот такой вот сери... фиолетовый под номером 53. Это он выглядит вот так вот. Здесь он прозрачный, но наносится блестками. С блестками фиолетовыми. И вот такой вот лак под номером 72. Он вот такой. Он такой черничный немножечко цвет. И мне он просто очень нравится. Мне эти лаки очень нравятся. Мне повезло. Мне даже мама говорит, ой, такие классные лаки. Дай поносить, ну, накрасить. Я имела, имела в виду. Вот. И, короче, дальше я пошла к бабушке. Мы гуляли. И мы зашли в каменный. И мы зашли в Евросеть потом, и там, э, потому что у меня что-то с телефоном не ладно, там, э, например, я положила утром 50 рублей, а вечером уже 0 рублей. Я вообще была в шоке. Ну, мы поменяли симку, конечно, но э, там безлимитный интернет, там по 5 рублей в день убирают. Я вот сегодня утром просыпаюсь, смотрю на баланс, а там минус 4 рубля. Как-то странно. Вот, и тратятся деньги просто так. Может быть, э, у меня ручки очумелые, может быть, не знаю, э, э, я лох по жизни или телефон с телефоном что-то что-то неладное. В общем, я вообще не понимаю, как это может быть. Дальше мы с бабушкой зашли в молнию, и я себе купила волшебные соломинки со вкусом клубники. Если кто не знает, это такие трубочки, из которых пьют молоко. Наливаешь молоко, Затем пьешь из этой трубочки. Они, конечно, разовые эти трубочки, но их можно использовать просто так пить. Здесь вот есть, есть вот такие вот шарики. Они со вкусом клубники. И там, когда пьешь, они все меньше и меньше становятся. И и потом они вообще исчезают, то, что, то есть они одноразовые. Очень жалко. И еще я купила свои любимые печенюшки. Багни! Со вкусом банана. Банана-мама. И э, я уже распаковала, и у меня вот такие вот штукенцы. Вот. Э, э, так, и... Про мой маникюр сегодня у меня коралловый цвет от Мисти Лейн под номером 191 и этот лак мне очень нравится. Я не жалуюсь никак, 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 никак. И я вчера сделала кудрашки, я помыла голову и моим же способом я вот так вот делала вот так вот крутила крутила влажными волосами <laughs> влажными волосами я пальцами крутила влажные волосы и у меня потом на следующий день получились вот такие вот кудряхи вот и на этом все я вас очень сильно люблю пока пока!